Знаете, что я заметила? Вот каждый раз, когда я предлагаю наш парфюм или заработать на нем своим знакомым, я встречаю такую фразу: «Ой, где искать клиентов? Да кому эти духи нужны? Мне ничего не получится». И сплошные и так далее отговорки в прямом смысле. Почему? Да потому что я сама занимаюсь именно этим делом, и я получаю обратную связь от незнакомых людей. Они становятся моими клиентами и делают у меня заказы. И среди незнакомых я не встречаю отговорок. Вот так.